тебе. Скажи им правду, что ты не покинешь этот мир. Скажи, что ты собираешься сделать. Теперь вы знаете, как правильно извлечь душу из носителя и обойтись без меня. А что думает мам? Она всегда хотела вернуть свою жизнь. Не говори за меня. Ты врешь. Мне пора. Тебе нужно решить сейчас. Подумай об этом. Обещай, что подумаешь. Капец, на каком количестве убийц они потратили, чтобы вот это вот все сделать. Ты не бросишь меня. Им обоим крайне неудобно. Я продолжаю это делать. Как вместе изучать, я смотрю, да? Как она Я херу люблю тебя. слушает. И я тебя. Ты словно прощаешься.